Hare Krishna Prabhu. Hare Krishna Guru Maharaj. Please accept the basis as Jai Srila Prabhupada. We are ready. Okay. Om Gyana Timarandasya Gyananjana Shalakaya Tapsara Nilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhagyavacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srinivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Sri Ishopanishad, and we're on the lecture which Prabhupada gave in the beginning. There's a lecture, introduction to the Vedas, and Prabhupada is explaining about Vedic knowledge. Итак, мы продолжаем изучать Шри Ишопанишад, и мы остановились на введении, которое представляет собой лекцию Шрилы Прабхупады, в которой он объясняет введение, в которой он объясняет, что такое веды и ведическое знание. So I'll read where we are. We're in India, if one person tells another, you must do this, the other party may say, what do you mean? Is this a Vedic injunction that I have to follow you without any argument? Vedic injunctions cannot be interpreted, but ultimately, if you carefully study why these injunctions are there, you will find that they are all correct. В Индии, если один человек говорит другому, ты должен сделать то-то и то-то, тот может спросить, чего ради? Почему я должен беспрекословно выполнять твои указания? Что об этом сказано в Ведах? Ведические предписания нельзя толковать по-своему. Но в конечном счете, если вы тщательно изучите каждое из этих предписаний, то обнаружите, что они безошибочны. Right, so previously we heard the example about cow dung. The cow dung, although it's the stool of an animal, it has antiseptic properties and it purifies everything. Мы уже говорили о коровьем навозе, то есть о коровьем навоз, а говорится, что он очищает все, обладает антисептическими свойствами. So the Vedas are giving knowledge, perfect knowledge, infallible knowledge. There's no defects, there's no mistakes in any of the Vedic knowledge. Ведическое знание представляет безошибочное знание, не имеющее недостатков, в котором нет изъянов. So the Vedas are not compilations of human knowledge. Vedic knowledge comes from the spiritual world, from Lord Krishna. Another name for the Vedas is Shruti. Shruti refers to that knowledge which is acquired by hearing. It is not experimental knowledge. Shruti is considered to be like a mother. We take so much knowledge from our mother. For example, if you want to know who your father is, who can answer you? Only your mother. If the mother says, here is your father, you have to accept it. It is not possible to experiment to find out whether he is your father. Similarly, if you want to know something beyond your experience, beyond your experimental knowledge, beyond the activities of the senses, then you have to accept the Vedas. There is no question of experimenting. It has already been experimented. It is already settled. The version of the mother, for instance, has to be accepted as truth. There is no other way.
Веды не являются творением человеческого разума. Ведическое знание пришло из духовного мира, от Господа Кришны. Другое название вед – шрути. Словом «шрути» называют знания, которые обретают в процессе слушания. Это не эмпирическое знание. Шрути сравнивают с матерью. От матери мы узнаем об очень многом. Например, если вы хотите узнать, кто ваш отец, кто может ответить вам? Только ваша мать. Когда мать говорит вам «вот твой отец», вам остается только согласиться с этим. Установить личность отца экспериментальным путем невозможно. Аналогично этому, если вы хотите познать нечто, лежащее за пределами сферы вашего опыта, вашего эмпирического знания, за пределами сферы действия ваших чувств, то должны принять веды. В этом случае не может быть и речи об экспериментировании. Все эксперименты уже давно поставлены. Истина уже установлена. Нам остается только принять ее, как мы принимаем на веру слова матери. Другого пути нет. All right, so this is a very important example here, which is given by Prabhupada, establishing who is your mother, who is your father. Only the mother can actually tell who is the father. Здесь очень важный момент предлагает нам понять Шрила Прабхупада, в частности, что касается определения того, кто является наш отец. Только мать может с точностью сказать об этом. So in a similar manner, Prabhupada is explaining that the Vedas are like a mother and they tell us about the father who is the Supreme Personality of Godhead, Lord Shri Krishna. И эта аналогия применима к ведам. Веды сравниваются с матерью, поскольку веды открывают нам, кто наш отец. Верховная личность Бога, абсолютная истина, Господь Шри Кришна. So the Vedas are called also Shruti, which refers to the hearing. Веды также называются Shruti. Shruti – это то, что получено в процессе слушания. The Vedas, I'll read more. The Vedas are considered to be the mother, and Brahma. And Brahma is called the grandfather, the forefather, because he was the first to be instructed in the Vedic knowledge. In the beginning, the first living creature was Brahma. He received the Vedic knowledge and imparted it to Narada and other disciples and sons. And they also distributed it to their disciples. In this way, the Vedic knowledge comes down by disciplic succession. It is also confirmed in the Bhagavad Gita that Vedic knowledge is understood in this way. If you make experimental endeavor, you come to the same conclusion. But just to save time, you should accept. If you want to know who your father is, and if you accept your mother as the authority, then whatever she says can be accepted without argument. There are three kinds of evidence: pratyaksha, anuman, and shabda. Pratyaksha means direct evidence. Direct evidence is not very good because our senses are not perfect. We are seeing the sun daily, and it appears to us just like a small disc. But it is actually far, far larger than many planets. Of what value is this seeing? Therefore, we have to read books, then we can understand about the sun. So direct experience is not perfect. Then there is an anumana, inductive knowledge. It may be like this hypothesis, for instance.
Darwin's theory says it may be like this, it may be like that, but that is not science. That is a suggestion, and it is also not perfect. But if you receive the knowledge from the authoritative sources, that is perfect. If you receive a program guide from the radio station authorities, you accept it. You don't deny it. You don't have to make an experiment because it is received from the authorized sources. Веды называют матерью, а Брахму – дедом, предком, так как он был первым, кто получил ведическое знание. Брахма был первым живым существом во Вселенной. Он получил ведическое знание и передал его своему сыну Нараде и другим ученикам и сыновьям. А они передали его своим ученикам. Так ведическое знание передается по цепи ученической преемственности. Бхагавад-гита также подтверждает, что ведическое знание передается этим путем. Поставив эксперименты, вы в конечном счете придете к тому же выводу, но, чтобы сберечь время, лучше просто принять учение вед. Если вы хотите узнать, кто ваш отец, и признаете свою мать авторитетом в этом вопросе, то должны принять на веру все, что она вам скажет. Существует три вида доказательств – пратьякша, анумана и шабда. Пратьякша означает «эмпирическое доказательство». Эмпирические доказательства всегда имеют слабые стороны, поскольку наши чувства несовершенны. Например, мы каждый день видим солнце, и оно кажется нам маленьким диском, тогда как на самом деле оно гораздо больше многих планет. Так чего же стоит наше наблюдение? Чтобы составить правильное представление о Солнце, мы должны читать книги. Итак, непосредственный опыт далек от совершенства. Другим видом доказательства является анумана, индуктивное знание или гипотеза. Предположим, что это так. Примером такого доказательства является теория Дарвина, которая целиком основана на предположениях. Но это нельзя назвать наукой, это всего лишь предположение, и оно также несовершенно. Совершенно может быть только знание, полученное из авторитетного источника. Если радиостанция пришлет вам программу передач, вы не станете оспаривать ее. В этом случае вам ни к чему проводить эксперименты, потому что программа получена из надежного источника. All right, so we should understand this example. There are two ways by which we can understand our father. One is to go to every man and ask him, are you my father? Are you my father? Are you my father? It would take a very long time to find your father, and you may never find him. Это очень важный момент, который нужно разобрать. Существует два вида получения знаний. Первый вид – это когда вы непосредственно своими усилиями пытаетесь найти. В случае с отцом это будет выглядеть так. Нужно подходить к каждому мужчине и спрашивать, вы мой отец или вы мой отец. Это займет очень много времени. So... The other process to find out your father is to simply go to your mother and ask her, who is my father? And she can immediately tell you. Второй способ обретения знания – это подойти и обратиться в обретение знания в поисках отца – это сразу подойти к матери и спросить, кто мой отец. И она немедленно скажет, кто этот человек. So in the same way, Vedic knowledge has to be understood through the cyclic succession. Точно так же ведическое знание приходит нам через ученическую преемственность. We hear from the previous, we hear from the elders, we hear from those who are senior to us, we hear from those who have heard from others in authority. Мы получаем знания от старших, мы получаем знания от тех, кто, в свою очередь, тоже слушал от авторитетных личностей. It's very important to get the knowledge from the proper source.
Очень важно получать знания из правильного источника. So Srila Prabhupada then goes on to explain there are three different sources of evidence in establishing a point of knowledge. В этом прочитанном отрывке Прабхупада описывает три вида получения знания из разных источников. So the first source of evidence is from our own senses. And we often say seeing is believing. So seeing, not only seeing, but also touching and smelling, using our senses, we can understand something. Первый источник получения знания – это наши чувства. И поэтому люди говорят, пока не увижу, не поверю. Это касается того, что они потрогать хотят, понюхать, попробовать как-то ощутить, тогда обрести веру. So, pratyaksha, as Prabhupada explains, that means direct evidence. But it is not reliable because our senses are not perfect. Итак, первый источник – это пратьякша, наше собственное чувство, получение доказательства через чувство, но это ненадежно, поскольку чувства несовершенны. Particularly our eyes are not perfect. We look at something and we think, oh, it's very small, but actually it's very big because we're very far away, it appears to be small. Например, что касается глаз, это особенно часто заметно, когда люди говорят, смотрят и думают, что это что-то маленькое, например, говорят, маленькое. На самом деле оно большое, и только потому, что мы находимся на большом расстоянии, нам кажется, что это маленькое. And then the next source of knowledge is by speculation, what in Sanskrit is called anuman. Следующий источник знания – это умственные измышления, что на санскрите называется анумана. And this is different theories are presented to us. These are all examples of getting knowledge by anumana or speculation. Это различные предположения и теории, то есть анумана — это способ получения знания через измышление. But that process is also not reliable, that we may come to some wrong conclusion. Но этот процесс или этот способ тоже недостоверен, поскольку мы можем прийти в процессе наших измышлений к неверным выводам. Prabhupada mentions about the theory of Darwin. Charles Darwin had a theory of evolution by which he was trying to explain the origin of life. But as Prabhupada points out, it was a theory, and a theory is not, there's no evidence for it. Прабхупада приводит здесь в качестве примера таких измышлений теорию Чарльза Дарвина. И эта теория целиком построена на измышлениях, она пытается объяснить происхождение видов, происхождение жизни. So we want knowledge, we want perfect knowledge, which is without any mistake, without any defect. In order to get that knowledge, we cannot just simply rely on our mind for speculation. We cannot rely on our senses either. Нам нужно знание, которое является безошибочным, безупречным, совершенным знанием. И получение этого знания не может происходить через чувства или через измышления ума. We want perfect knowledge, we have to get it from perfect source, an authorized source.
Если мы хотим совершенного знания, его нужно получить из совершенного или авторитетного источника. And the example was given there, just like you want to know what's on the radio, so you get a guide to the radio station and the different programs which are being broadcast. So the program guide is published by the radio station. So they know exactly what programs are going to come on the air. And in this way we can be guided. Здесь Шрила Прабхупада приводит пример программы радиопередач на радиостанции. Эта программа передач описывает те передачи, которые будут по воздуху переданы на радио. И, естественно, мы не будем оспаривать, потому что об этом как раз знает сама радиостанция. Okay, we'll continue reading. Vedic knowledge is called Shabda Pramana. Another name is Shruti. Shruti means that this knowledge has to be received simply by oral reception. The Vedas instruct that in order to understand transcendental knowledge, we have to hear from the authority. Transcendental knowledge is knowledge from beyond this universe. Within this universe is material knowledge, and beyond this universe is transcendental knowledge. We cannot even go to the end of the universe. So how can we go to the spiritual world? Thus, to acquire full knowledge is impossible. Ведическое знание называют шабда-праманой, или по-другому шрути. Шрути означает, что знание должно быть получено в процессе слушания. Веды учат, что если мы хотим понять трансцендентную науку, то должны слушать человека, сведущего в этом вопросе. Источник трансцендентного знания лежит за пределами материальной вселенной. Знание, доступное в этой вселенной, — это материальное знание. А знание о том, что находится за ее пределами, — трансцендентное знание. Нам не под силу достичь границ даже материальной вселенной, не говоря уже о том, чтобы попасть в духовный мир. Следовательно, обрести полное знание невозможно. So, the Vedic knowledge is infallible, it's without any defect, it's perfect knowledge, and it's received by oral reception, simply by hearing. Безупречное знание — это знание, в котором нет изъяна, и обрести его можно только в процессе слушания. So the Vedic knowledge has to be heard, as we said, from the authority, and that authority is the authorized person who has understood it. And heard it from his authorities. И получить такое знание можно по цепи преемственности, когда один представитель усваивает у другого авторитетного представителя через процесс слушания. So we can see that from the Vedas, perfect knowledge is there. The Bhagavad Gita is the essence of the Vedas. Perfect knowledge is there in the Bhagavad Gita. We just have to hear it. Ведическое знание, например, такое как Бхагавад-гита, представляет собой совершенное, источник совершенного знания, и нам надлежит только слушать ее. And then Prabhupada goes on to speak about how there's transcendental knowledge, which comes from beyond the universe. And then he goes on to explain that there is a world beyond the material world, which is called the spiritual world. И Шрила Прабхупада дальше продолжает, что трансцендентное знание находится в трансцендентной реальности или трансцендентном мире. Прабхупада продолжает говорить о том, что существует за пределами материального мира другой мир, высший или трансцендентный. All right, so we'll read more.
There is a spiritual sky. There is another nature which is beyond manifestation and non-manifestation. But how will you know that there is a sky where the planets and inhabitants are eternal? All this knowledge is there, but how will you make experiments? It is not possible. Therefore, you have to take the assistance of the Vedas. That is called Vedic knowledge. In our Krishna consciousness movement, we are accepting knowledge from the highest authority, Krishna. Krishna is accepted as the highest authority by all classes of men. I am speaking first of the two classes of transcendentalists. One class of transcendentalists is called impersonalistic, Mayavadi. They are generally known as Vedantists, led by Shankaracharya. And there is another class of transcendentalists called Vaishnavas, like Ramanujacharya, Madhvacharya, Vishnu Swami. Both the Shankara Sampradaya and the Vaishnava Sampradaya have accepted Krishna as the Supreme Personality of Godhead. Shankaracharya is supposed to be an impersonalist who preached impersonalism, impersonal Brahman. But it is a fact that he is a covered personalist. In his commentary on the Bhagavad Gita, he wrote, Narayana, the Supreme Personality of Godhead, is beyond the cosmic manifestation. And then again, he confirmed, the Supreme Personality of Godhead, Narayana, is Krishna. He has come as the son of Devaki and Vasudeva. He particularly mentioned the names of his father and mother. So Krishna is accepted as the Supreme Personality of Godhead by all transcendentalists. All right? You read? И тем не менее духовный мир существует. За пределами проявленной и непроявленной материи раскинулось духовное небо, в котором парят вечные планеты, населенные вечными существами. Но как вы сможете это проверить? Об этом говорится в ведических писаниях. Но как вы поставите эксперименты? Это невозможно. Поэтому мы должны просто принять информацию, изложенную в ведах. Это называется ведическим знанием. В нашем движении сознания Кришны мы получаем знания от высшего авторитета. Кришны. Авторитет Кришны признают люди всех категорий. В первую очередь я имею в виду две категории трансценденталистов. Одна категория трансценденталистов – это имперсоналисты. Майвади. Обычно их называют ведантистами школы Шанкарачари. К трансценденталистам другой категории относятся вайшнавы, такие как Рамануджачария, Мадхавачария, Вишну Свами. Шанкара Сампрадая, так же как и Вайшнава Сампрадая, признает Кришну верховной личностью Бога. Шанкарачария считается имперсоналистом, так как он проповедовал имперсонализм, безличный браман. Но фактически он был скрытым имперсоналистом. В своем комментарии к Бхагавад-гите он пишет: «Нараяна, верховная личность Бога, пребывает за пределами космического проявления». И затем снова подтверждает это. Верховная личность Бога Нараяна – это Кришна. Он пришел в образе сына Деваки и Васудевы. Он специально упоминает имя его отца и матери. Таким образом, все трансценденталисты признают Кришну верховной личностью Бога. Это неоспоримая истина. Guru Maharaj, after 8 minutes, okay. We end the ray again. How many minutes? 8 7. Minutes. Okay. All right. So Srila Prabhupada's explaining now about the Vedic knowledge that we accept Krishna as the source of all Vedic knowledge. В этом отрывке Шрила Прабхупада объясняет ведическое знание и что мы принимаем Господа Кришну как источник ведического знания.
So Prabhupada explains how there are two schools of philosophy understanding the Vedas. One is from the impersonalists, sometimes called monism or Advaitavada, and the other is the Vaishnava philosophy, which is dualism. Шрила Прабхупада дальше объясняет, что существует две школы трансценденталистов. Одни трансценденталисты — это имперсонализм или так называемый монизм, или школа Адвайтавада, и другие — это дуализм или Двайта. And he says they both accept Krishna as the supreme personality of Godhead. Прабхупада говорит, обе школы признают Кришну верховной личностью Бога. So the Vaishnavas, of course, they understand only one. They understand that there are two souls, that there's the super soul and the individual soul, the jiva. But the Mayavada, the followers of Shankaracharya, they think in terms of only one soul. Школа Двайты, она предполагает, вернее, не предполагает, школа Двайты описывает присутствие двух личностей, сверхдуша и обычная душа или джива. А в то время как Адвайтавада опирается всего лишь на понимание одной души, единой души. Their goal is to get impersonal liberation, what we call Sayuja Mukti, to merge into the Brahman. Имперсоналисты ставят своей целью достичь освобождения, слияния или Sayuja Mukti. But the Vaishnavas, they're not interested in liberation. They simply want devotional service. Но вайшнавы не заинтересованы в этом освобождении. Их интересует только преданное служение. Okay. So Prabhupada continues, our source of knowledge in Krishna consciousness is the Bhagavad Gita, which comes directly from Krishna. We have published Bhagavad Gita as it is because we accept Krishna as he is speaking without any interpretation. That is Vedic knowledge. Since the Vedic knowledge is pure, we accept it. Whatever Krishna says, we accept. This is Krishna consciousness. That saves much time. If you accept the right authority or source of knowledge, then save much time. For example, and deductive. From deductive, you accept that man is mortal. Your father says man is mortal. Your sister says man is mortal. Everyone says man is mortal. But you do not experiment. You accept it as a fact that man is mortal. If you want to research to find out whether man, you have to the ascent process. Want to attain by exerting your imperfect, come to the conclusion that is not possible. В движении сознания Кришны мы опираемся на знания, почерпнутые из Бхагавадгиты, которая была поведана самим Кришной. Мы опубликовали Бхагавадгиту, как она есть, потому что принимаем все, что сказал Кришна, не давая его словам собственных толкований. Это ведическое знание.
Ведическое знание чисто, поэтому мы принимаем его. Мы принимаем все, что говорит Кришна. В этом суть сознания Кришны. Таким образом экономится много времени. Приняв истинный авторитет, вы сбережете много времени. В материальном мире существуют два метода познания – индуктивный и дедуктивный. Примером дедуктивного знания является наше представление о том, что человек смертен. Ваш отец говорит, что человек смертен. Ваша сестра говорит, что человек смертен. Все говорят, что человек смертен. Но сами вы не проводите экспериментов. Вы не подвергаете сомнению то, что человек смертен. Вы просто принимаете эту истину на веру. Если же вы захотите провести исследование, чтобы установить, смертен ли человек, вам нужно будет изучить всех людей, и при этом нельзя будет исключить вероятность того, что где-то живет бессмертный человек, но он вам еще не встретился. Таким образом, ваше исследование никогда бы не закончилось. Этот процесс на санскрите называется арохой, восходящим процессом. Попытки обрести знания, опираясь только на свои силы и несовершенные чувства, заранее обречены на неудачу. Таким образом, невозможно прийти к правильным выводам. Okay, we'll take questions then. Вайшнава, сейчас можно вопросы. Пожалуйста, кто-то поднял руку. Хари Кришна, я не записала, ничего страшного, да? Ну, давайте попробуем, Эджи Враджи. Хари Кришна, все слава Шри Прабхупаде, Гуру Махарадж, преданный. Вопрос такой. Сегодня прославлялось слушание. Насколько важно задавать вопросы? Или просто слушая, слушая, слушая? Все знание само дойдет до нас. Спасибо, Хари Кришна. The question from Ajay Rajarani. Guru Maharaj, you mentioned that how important is hearing. And the question is, what is the better? Just hear and continue hearing? Or also ask the question? Or maybe we can understand later if we just continue hearing? Or better if we ask the question. Please explain. No, we should try. You should better than hearing is discussing and trying to explain what you have heard. Лучше слушание является обсуждение и объяснение, формулировка того, что вы услышали и поняли. And don't just read. But try to understand what you read by explaining it to others and discussing with others. Лучше, чем чтение, является объяснение того, что мы смогли понять, усвоить и попытаться научить этому других. Okay. We encourage devotees to read the books. Yes, reading the book. That's good. Reading the books, then you'll be more encouraged to explain and to talk about what's in the book and to distribute that knowledge. You don't just read the book just for your own benefit, but you want to share what you've read. Мы вдохновляем преданных читать книги Прабхупады. Да, это очень важно читать, но более важно, чем читать, это объяснять и распространять это знание. Поскольку мы читаем не для собственного блага, мы должны проповедовать, доносить эту идею до остальных. Пожалуйста, Маджи Жирани, у вас дополнение. Это понятно или у вас дополнение? Да, спасибо. Дополнение к вопросу, про вопросы. Что когда вот задаешь вопрос, проповедник... Он тебя как-то корректирует, твое понимание философии иногда дает ответ совсем противоположный, какой бы ты хотел. Ну, это на моем опыте. То есть корректируется как-то ложное эго. Вот опять про вопросы. Все-таки вот куда их тогда вставить в нашей жизни, вопросы. Я про обсуждение поняла, да, важность Кришна Катхи. Спасибо.
Madhurajarani add her question. Okay, I understand. But sometimes if we ask the question, then a replier or preacher or lector or mentor sometimes give us a not proper answer, or maybe not answer which we wait. So when we use or utilize our question, well, you shouldn't be so motivated in asking questions. If the person answers the question in a manner which you don't like, then it must be has a different understanding of your question, that your question has not come clearly to him. So he's explaining some other point. And so you can simply, you can try to explain that this is not your thinking, this is not your point, this is not the main question, and try to put the question in another way to make it more clear. What is your point? Может быть, одной из причин того, о чем вы говорите, является, что лектору или ответчику не очень понятен смысл того, о чем вы спрашиваете, потом он дает ответ, который вы не ожидаете. Тогда имеет смысл скорректировать ваш вопрос, задать его так, чтобы ответчику было понятно, о чем вы спрашиваете, то есть задать его в другой форме, чтобы было более понятно, о чем идет речь. Hare Krishna. Матаджи Юватишачи, ваш вопрос следующий. На русском только сначала, так удобнее, а потом на английском. Хорошо. Харе Кришна, дорогой Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны, все слова Шриле Прабхупаде. Мы знаем, что персонифицированные веды приняли формы гопи, а на Галоке Вриндавана веды тоже находятся в форме гопи, и являются ли там веды источником знания? Hare Krishna, dear Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances, all gurus to Srila Prabhupada. We know that the personified Vedas took the form of gopis. In the Galoka Vrindavana, are the Vedas also in the form of gopis, and are the Vedas the source of knowledge there? We know that, just let me make sure I've got your question, that we know that the Vedas, some of the gopis come, the personified Vedas come as gopis. So then what is your next point? The next point is, are the Vedas the source of knowledge on the Galoka Vrindavana? Are the Vedas the source of knowledge of Galoka Vrindavana? Yes, in the form of gopis. If they are in the form of gopis on the Galoka Vrindavana. Or not? Well, we don't usually get knowledge about Goloka Vrindavan in the Vedas. Мы обычно не получаем знания свет, который находится на Голоке Вриндаване. The Vedas are dealing more with fruitive activities and how to live in this material world, how to elevate yourself to a higher standard of living. The Vedas does not reveal so much about, it's not easy to get devotional service from the Vedas. So it's not easy to get knowledge of Goloka from the Vedas.
В ведах очень сложно найти знания о Галоке, о чистом служении. В основном там говорится о знании, о деятельности, которая приносит плоды, о том, как возвыситься, как развиваться и так далее. These things are touched on only briefly. Об этом, о Галоке, там рассказывается очень кратко. And you want to know that the personified Vedas give knowledge about Galoka? Is that her question? Excuse me, Guru Maharaj. As I proper understand Mataji Yuvati Shachi, she means, for example, on Galoka, Veda has personal feature. So, does it mean that on the Goloka, people get knowledge from person, from some persons, like Gopi, as a proper understanding? The people here on Earth get knowledge in Goloka? She wrote on Russian her question. And on Russian, her question like this. She wrote, we know that personified Vedas become gopis. They were some saints person, I mean, personified Vedas. And then they become gopi. And her question, does it mean that on Goloka, Vrindavana, Vedas, also in form of Gopi. She means Vedas, Vedas in form of Gopis. Or not? I don't know about this. The personified Vedas were given that benediction that they could take the form of the gopis so that they could understand more about the personal feature of the personality of Godhead. But I don't know that every time that the Vedas are there in the spiritual world, we don't hear about this. Я не могу ничего сказать подробно об этом. Я не слышал о том, чтобы на Галоке Вриндавне Веды таким образом проявлялись. They were given the opportunity to come to Rasa Lila, to take part in Rasa Lila. One time, but doesn't mean that they're always there. Олицетворенные веды в основном находятся в материальном мире. Да, есть упоминание о том, что один раз они в форме гопи приняли участие в Расалиле, но это не значит, что они теперь всегда имеют форму гопи. The personified Vedas it's a position like demigods, just like you have demigods. So they take a position. So in the same way, certain souls, they're the become the personified Vedas, and they carry the Vedic knowledge. They represent that the Vedas, but I don't know that they go to the spiritual world. It will depend on the individual soul. If he is the gopi, what is his connection with Lord Krishna? Олицетворенные веды в этом мире — это пост, это определенное положение, как, к примеру, полубоги. То есть как определенные разумные живые существа представляют ведическое знание и заступают на эту роль, на это служение, на этот пост.
И насколько они потом отправляются в духовный мир, это зависит от каждой индивидуальной души, насколько ей удалось развить отношения в связи с Кришной. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna says, Trigunya Vishaya Veda. That the Vedas deal with the subject matter of the three modes of material nature. And Lord Krishna advises Arjuna to rise above the mode. Если мы обратимся в Бхагавадгите, то в Бхагавадгите говорится «трайгунья вишая веда». Веды главным образом имеют дело с тремя гунами материальной природы. Поэтому Кришна советует Арджуне «поднимись над этими гунами». Okay. Go ahead. Следующий вопрос. Матаджи Хладини, а потом Александр Прабу. Хари Кришна, я не успела записать. Примите поклоны, пожалуйста, Гуру Махарадж, дорогие преданные. Вот сегодня читали про три способа познания, и получается, что нам нужно слушать, чтобы получить знание. А вот когда преданный уже слушает и уже получает знание, что Кришна Господь, а мы Его слуги, может ли преданный чувствами тоже, ну, использовать чувства, вот этот вот способ познания, как пратьякша, он тоже будет у нас присутствовать. Такой вопрос. Пойдете? Немножко не понял. Ну, то есть это когда преданные, они... Первую половинку я понял. Слушать, чтобы получить знания, а дальше нелинейная логика. А дальше про чувства. Вот что Гуру Махарадж говорил... Получается, вот материалисты, они говорят, пока не увижу, не поверю. То есть вот это на чувственном восприятии. А вот преданный, он же уже, ну, видит Господа, то есть он же может чувствами понять Господа. Такой вопрос. Может ли... В божестве, например, он увидел Кришну, и он может при помощи чувств тоже понять Кришну. Это про чистого преданного или про любого, в принципе? Про любого, конечно. Я понял. The question of Mataji Hladini, that a materialist said, you mentioned that materialist said, seeing then believing. But the question is, can devotee observing deities or seeing deities and try to make some a reciprocation with deities by feeling, but his senses see the Lord or not? Well, we are encouraged to be seen by the Lord rather than us just simply seeing the Lord ourselves. The mood of the devotee is to be seen by the Lord. We come before the Lord in that way, in a humble manner, that we appear before Him to offer ourselves as His servant. Мы вдохновляем преданных, чтобы их Господь увидел, а не они старались увидеть Господа. То есть необходимо строить отношения с божествами в духе смирения, чтобы Господь увидел нас, а не мы его. Relationship with the deity, it's not just seeing, but it should be by service. И вот это видение может появиться только лишь в процессе служения. Mentally, within your mind, you may be feeling some connection with the deity. You should reciprocate with the Lord by service, by practical service. That can be done by offering prayers to the deity, by reciting, by
singing for the deities, by bowing before the deities, by doing some service for the deities. Мы можем парить на умственном уровне, пытаясь разглядеть Господа, но настоящее невидение Бога приходит в процессе практического служения. Видеть Бога для нас — это возносить Ему молитвы, повторять Ему какие-то святые тексты, стоять перед Ним, поклоняться, служить практически. Окей. Это понятно? Да, спасибо большое, Хари Кришна. Следующий Саша Прабу, потом вопрос Маджива Тишачи. Саша Прабу. Хари Кришна, ваше святейшество. Дорогие преданные. Извините мои поклоны. Вопрос. Как можно помочь человеку, возможности, как, какие-то наставления, советы, помощь, там еще что-то. Ну, человек находится в таком состоянии, что он не способен воспринимать слова. Как-то ему можно помочь? В каком смысле не способен воспринимать слова? Ну, человек, допустим, находится в состоянии алкогольной зависимости у него, и у него вот этот вот, он как бы он опять в пике вошел, да? И вот он вроде бы как человек, он на тебя смотрит, но он не слышит, не видит. Ну, какая-то духовная помощь можно как-то оказать? Или здесь только физические какие-то действия могут помочь? Понятно. The question is, how can we help person who cannot understand our words, our some advices? For example, some drunker in a condition where he so much drunk. How can we spiritually help him? Can we do something? If somebody's drunk and intoxicated, better you just stay away from them because they might just be offensive and do more harm than good. Если человек в таком состоянии, то, возможно, его лучше оставить в покое, поскольку он может быть или оскорбителен, или как-то действовать так, что принесет больше вреда нам, чем мы ему пользы. Шрила Прабхупада, Кришна. Хари Кришна. Hare Krishna. Guruji, please. Can you hear me? Yes, now we can hear you. Please repeat. Krishna consciousness is not for lazy or crazy. Krishna consciousness is not for lazy or... Шрила Прабхупада говорил, что сознание Кришны не для ленивых и сумасшедших. Hare Krishna. What's happening, Audrey? I don't know what's Hare Krishna, going on there. Guru Maharaj. The signal is weak. Can you hear me? Now we can hear you. Yeah? Please repeat last sentence after lazy and crazy. Krishna. Unfortunately, your voice is weak.
Харе Кришна. Харе Кришна. Харе Кришна. Харе Кришна. Харе Кришна. Харе Кришна. Кришна, Кришна. Хари, Хари. Харе Кришна. Харе Кришна. Гуру Махарадж, выше. Сигнал пропал. Адридхарна Прабо, можно еще спросить? Пока. Кого? Второй вопрос. Ну, если Махарадж вдруг появится на связи. Давайте с первым разберемся, Саш Прабо. Хорошо.